Ой, пипец. Да? Уголок планировал, да? Ну. Здесь получается 89,5. Он кривой. Кривой, да? Ну, я же вот отсюда вижу, да. Проблема по углам будет серьезная, потому что углы, вот они, Я вижу внизу склон. гуляют, да. И вот так вот они оставили, получается, закрыли. вот такую плитку. Я считаю, мне кажется, сможем полностью, да, сохранить. Половину плитки, да. Если так она будет отходить в таком формате. Сейчас мы с вами едем на замер одной из квартир, точнее не на замер, а на перезамер. Будем смотреть, как можно исправить те недочеты, которые были уже сделаны бывшими работниками, кто делал. Насколько это все печально. Мы туда уже приезжали, мы уже там провели определенное количество времени, посмотрели, познакомились с заказчиком, оценили фронт бедствий, но чтобы дать ему какую-то конкретику, какую-то информацию, как это все можно исправить с минимальными потерями, для этого мы сейчас туда и едем. И на самом деле этот видеоролик будет интересный, потому что в нем будет очень много информации. Посмотрите, как мы приезжаем на замеры, что мы там делаем, какой инструмент с собой привозим, чтобы сделать качественный замер, и все прочим в этом формате. Поехали! Итак, ребят, первая интересная вещь, которую сделали бывшие ребята в этой квартире, это такую интересную подлянку. Это хорошо, что я первым делом пошел смотреть электрику, потому что сейчас я включил бы компьютер, ноутбук бы, у меня сейчас все сгорело. Смотрим сюда. Здесь будет внимательно видно, вот у нас идет 0. Под 0 у нас подключена фаза. Видите, горит. Фаза у нас на нуле. А теперь пошлите в щиток и будем смотреть, что непосредственно сделано было в щитке. Так что на самом деле это не айс. Что-то ребята нахимичили у нас в этом электрощитовой. Чего не знаю, нахимичили, сейчас будем смотреть. Они поменяли местами провода. Здесь нормально, а здесь не поменяли провода местами. Электрику мы исправили. Теперь можно подключать ноутбук и начинать работать. Погнали! Так, сейчас мы отрисовываем модель квартиры в реальном размере, но переносим его уже в электронный вид с помощью программы SketchUp. Так, в принципе, слив сделал нормальный перелив, вода, в принципе, уходит тоже нормально. То есть, это говорит о том, что у нас, в принципе, вопросов с канализацией в этой квартире с водой, в принципе, нету. Остается вопрос, первый, это электромонтаж. Переделка санузла полностью, потому что здесь у нас нет геометрии и очень большие слои, потому что сама квартира, она, в принципе, не, так скажем, нестандартной формы. Мне потребовалось 1,5 часа, чтобы нарисовать проект на эту квартиру со всеми углами, вот эту, всю эту хрень. Вот он, наш проект квартиры. Сейчас я разверну его.
Вот, то есть, в принципе, если посмотреть, в этой квартире нет ничего ровного, все стенки, они, в принципе, идут подыскосок. Вот, если будем смотреть так, то она получается, даже не знаю сказать, какой формы. И даже санузел, вот, который сейчас находится, он в неправильной форме. И душевая кабинка, которая непосредственно находится вот сейчас в этой вот зоне, она не имеет форму 90-й. То есть поэтому будем дальше анализировать. Еще у нас есть время, еще, наверное, часа полтора. В общей сложности работать по поводу замера, осмотра и анализа у нас по времени составит в этой квартире около 5-6 часов рабочего времени. Так что продолжаем работать дальше. Погнали! Так, вот у нас получается провод под напряжением, а это все провода, вот раз, два, три, четыре, пять, 6, они без напряжения. То есть я понимаю, что один провод запитывается где-то, он здесь находится, это ВВГшка, хотя я здесь ее не вижу вообще. А, ну вот она, вот этот провод. Вот этот провод запитывается сюда, а вот этот вот у нас уходит непосредственно на зону кладовки. Что касается у нас электрощитка, электрощиток переделать, я не знаю, какой идет, поставил 32 автомата на варочную, 32 на духовой шкаф. Хрен пойми, зачем такой автоматик, потому что даже она, на самом деле она не сработает в этом режиме. Будем его сдвигать. Щиток мы переделывать не будем, потому что все штробить. Мы добавим автоматику, добавим нашу УЗМочку сюда по центру. Вот, какие-то сместим группы автоматики на свет, не знаю, посмотрим-ка на розетке, там разберемся. Вот, может, уберемся, потому что нужно будет нам вывести провод на кондиционер и на многие другие моменты, что нужно нам добавить. Плюс нужно будет вывести провод на водонагреватель, который будет находиться здесь. Вот. Ну, самая основная задача — это вот балкон, который требуется, надо будет утеплить. Вот. Потолок утеплить. Что-то сделать с полом, хотя квартира жилая здесь снизу. Я не знаю, как это будет, но теплый пол нужно будет заложить, это однозначно и без вопросов. Вот. Здесь же у нас все понятно. Здесь по кухне у меня уже есть предложение, что мы вот эту вот стенку мы сращиваемся, делаем единым контуром. Вот, под 90, чтобы кухня нормально стала в эту часть. Зайдет, у нас будет холодильник здесь, моечка вот так вот. Вот и красиво будет обыграна эта зона. Санузел. В санузле на самом деле все очень печально, критично и все плачевно. Поэтому здесь все будем снимать, всю эту плитку, потому что вы сами можете посмотреть слои, как она уложена, за счет того, что ребята немножко неправильно отштукатурили всю эту часть. Вот вроде не может правильно, но за счет того, что они неправильно сделали, неправильно подобрали какие-то моменты, и получилось то, что они ошиблись. Потому что, говорю, еще раз повторюсь, пока я делал проект, я перемерял по несколько раз стены, потому что у меня не сходилось. Потому что здесь нету идеально ровных стен. Вся квартира какой-то вот такой непонятной формы. Поэтому как-то так. Вот так у нас происходит замер, вот так у нас происходит анализ квартир после ремонта, до ремонта. Вот непосредственно вот эта вся эта аппаратура, ноутбук, проект, наш чемоданчик. Вот. Чтобы отрисовать эту планировку, нам реально потребовалось время. Вот. Все, в принципе, у нас здесь есть. Окна, это все само собой. Вот так вот. Чтобы было сделать это, нам нужно было принести инструмент, лазерный уровень, 2 чемоданчика, чемоданчик для замеров. Вот, и благодаря этому мы только можем сделать правильный расчет, детальный расчет квартиры уже и предоставить заказчику то, что он непосредственно хочет, предложить какие-то варианты его взаимодействия, что можно сделать, что нужно сделать и как это можно сделать.
приедем домой и будем дорабатывать проект с предложением заказчиков, как это правильно сделать. То есть нам нужно довести квартиру до конца так, чтобы на ней можно было жить. Не мучиться, а просто жить. То есть, как показал сегодняшний замер, который составил около 5 часов, на самом деле больше времени потратил вырисовывать план этой квартиры, потому что квартира неправильной формы, очень много углов, углы все неправильные, вот, не по 90 градусов. Говорить о какой-то геометрии в этой квартире просто на самом деле не представляется возможным, потому что изначально было сделано через жопу. Если бы ребята хотели постараться, то они могли увести классную, сделать геометрию, классную сделать вот это все, что могло быть, но при наличии проекта. Поэтому будем исправлять, будем разрабатывать.